Всем привет! С вами Антонина и сегодня я буду пробовать э, такую умывачку для лица, которую мне подарили на День Святого Николая. Кто не знает, посмотрите мое видео. В общем, вот такая вот умывачка. Сейчас мы попробуем. Вот, я уже на руку набрала. Это такая вот пенка. Вот. Вылазит оттуда. Вот она. Вот пенка вылезла, в общем. Вот эта пенка такая. В общем, сейчас я буду пробовать и скажу о своих ощущениях. Волосы я приберу на всякий случай. Вот так вот и буду я мазать все лицо, включая ну ну, включая нос и вот и подвороток. В общем, поехали она как прикольно поплевать. Что у меня еще тут осталось? Ну, первое ощущение, когда лажешь, не знаю, оно просто как крем будет. По ощущениям, вот, честно, вот просто как крем обязательно, чуть-чуть я буду тщательно промазывать все места, потому что я не еще не пользовалась. вы вот пользуюсь. Мне интересно, что будет с моим лицом, с моей... кожей так. надо тщательно везде промазать вымазать вот тут вот даже намажу не знаю но запах запах у него как ну такой приятненький не знаю чего такой типа морского что ли о, а тут написано пинка для вмывания на этой штуке. Вот. Вот. Тут вообще вот. Ай, могу... Тут написано пинка. Вам с другой стороны не видно вообще. А мне понятно чуть-чуть, потому что она наоборот. Пинка для вмывания тут написано. В общем первое чувство, когда она чуть поставила липкость такое вот. Это вот липкая, что ли. а, Сегодня у меня вышло три видео на канале. Это вот это вот. А, как мы были у Дианы на день рождения. И коротенькое видео про одну мою новость, что скоро будет вызов принят. В общем, ладно. В общем, я подождала много времени и хочу вам сказать, что никакого эффекта я больше не чувствую. Только маленькая липкость. Уже нету липкости такой сильной, она уже не липнет. Только в некоторых местах. В общем, хорошо, в принципе, надеюсь. Но я помажу с ней несколько дней и потом сниму видео, продолжение, э -э как там что там, в общем, оно помогло или нет, э от прыщей там или от чего-то от морщин. От чего оно там помогает. Нежная пинка. Ну, то есть она идет, ну, для смывания макияжа. Сегодня у меня был крем, вот я сейчас помазала. Недавно я его смыла. Ну и вид забрудный его помогает. Не знаю. вид Ну, вроде как нормально, не знаю. Ну хорошо, вроде как она действует. Я еще помажу с ним э, недельку где-то. И потом вам скажу результат, что лучше стало, что хуже стало, что вообще не поменялось. В общем, всем пока. С вами была я Кривина. Пока.